<рігуми> а, і ще раз, питання, ми... Ще... Ми, ми задали тиха, ми задали тих. <рігуми> Все, ми задали, присяги. <рігуми> ми почули. І ще раз, у нас питання до міської е -е, влади чи міського, <рігуми> як нам заставить... У нас есть какие-то рычаги по конкурсу, когда они проходили. Они обязывались выдавать билет, они на основании каких-то расчетов своих это делали. Значит, я понимаю, это законно вообще требование к ним, что должны не то, что мы не можем заставить водителя, это не наша проблема. Украина не обязана выдавать билеты, это вы правы. и это полномочия чем? проверки выдачи билетов будет транс-инспекция. То есть нам нужно обращаться. Уже обратились, есть обращение, но не только по ним. У нас есть в городе проблема еще и такси, тоже там очень многие моменты. К сожалению, раз инспекция одно время прекратила свое существование. Потом ее заново возродили. Э, нет, нет, это другой орган За поворотом закреплен один человек, ну по моей информации они собираются делать рейд. То есть это у них их полномочия. И Хотя в договоре прописано, так, что, что водитель обязан выдать